Впервые потерявшим слух с установленными кохлеарными имплантами настраивают протезы в Якутске. Теперь для того, чтобы слышать звуки комфортно, не нужно выезжать за пределы региона. Специалисты из Хабаровска и Москвы приехали, чтобы показать местным сурдологам методику настройки аппаратов и принять пациентов. За время командировки настроить слуховые протезы должны у 75 пациентов детского сурдологического отделения медцентра, рассказывает Юлия Михайлова. Как зовут тебя? Сколько Максиму лет? Молодец. Максиму только что настроили слуховой протез. Ольга Геннадьевна хвалит пациента за трудолюбие. Занятия сурдологом не проходят даром. С каждым разом его речь становится все четче. Ну-ка. После операции по внедрению кохлеарного имплантата требуется какое-то время на то, чтобы протез стал принимать звуки и делить их на группы. Следующий этап, самый главный, это настройка протеза. И дальше мы начинаем заниматься выстраиванием баланса звуков, потому что микрофон слышит все звуки, которые его окружают, и все он отправляет их на имплант. Со временем, когда мы настраиваем, мы выводим вот этот баланс звуков на комфортный для человека, чтобы он разбирал речевые звуки, слышал слова, слышал звуки так, как они есть на самом деле. При потере слуха пациенты должны были сначала выезжать на операцию по установке кохлеарного протеза в центральной специализированной клинике страны, а после регулярно посещать клиники, чтобы уже настроить аппарат. Теперь многим пациентам не придется уезжать далеко за пределы региона. Поскольку не так давно начались на местном уровне вот это, поэтому существуют и какие-то проблемы, которые решаются, начиная с того, что если бывают проблемы в настройках или само по себе, то есть сейчас задача такая, чтобы приблизить к пациенту, не отправить пациента куда-то там, где он оперировался или куда-то дальше, а устроить это на месте. Врачи говорят, что за последние годы количество людей, потерявших слух или с тугоухостью, становится все больше. Если раньше в мире на 1000 человек абсолютно глухой встречался 1, сегодня таких 2 человека. Количество тугоухих тоже удвоилось. В Якутии кохлеарные имплантаты установлены у более чем 200 человек. Юлия Михайлова, Джулустан Иннокентьев, телеканал Якутия 24.